Вот, ребята, основная часть ремонта у нас завершена. Поставили плинтуса. Такие вот белые будут. Наташа уже подметает тут. Стираем пыль. Предварительно. Вот. Сейчас там кое-где подделать. Щелки. Ну, в принципе, То, что хотели, то сделали. да. Теперь поставить радиатор. Там кое-что подсверлить. Розетки поменять, выключатели. Это обратного мебель. Этот стол и этот стол уходят. Этот бабушки, этот на вынос, на выброс. Этот пойдет на лоджию шкафчик. Как-то так. Но Гуляем. еще потом покажем окончательный вариант. Что и как. Ну вот. Как такие дела? Ну, будет новый день, будет новая пища.